Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу вам поведать вторую часть нашего героя, как он попал в трудовое рабство, но теперь уже на территории Подмосковья. Это, можно так сказать, вторая часть приключений нашего героя, 73-летнего. А первая часть, ссылку оставлю в описании или где-нибудь в подсказках, всплывающих на ролике. История продолжилась рабство тем, что наш герой, 73-летний дед, угодил второй раз в рабство. Где-то через месяц месяца через два, это было август. Грубо говоря, месяца через два после того, как он вернулся из Дагестана. Также он пропадает на какое-то время. С чего все началось? Он пропадает на какое-то время. Обычно мы с ним созваниваемся там в 2-3 дня. Он сам звонит, иногда даже заходит. А тут что-то раз пропадает. Кстати, мы с ним встречаемся, даже если он в очень глубоком запое, он все равно либо позвонит, либо придет. Ему же надо как-то денег где-то достать. Пропадает, мы его начинаем искать. Нет и нет. Телефон абонент, не абонент. Потом то включается, то выключается. Непонятная ситуация. Условно проходит где-то неделя. Он перезванивает. Как дела туда-сюда? Я говорю, ты где вообще лазишь-то? Он, я нахожусь в рабстве. Говорит, нас, говорит, заставляют здесь работать. Человек нас 30. И то есть как-то бессвязно так говорит. И на заднем фоне голоса. Он звонит мне вообще с какого-то левого телефона, а его телефон молчит. Я пытаюсь с ним поговорить на заднем фоне. Давай быстрее, все поговорил, у тебя там 10 секунд. И все, следующие должны разговаривать. Как-то так. Я говорю, что случилось, где ты там вообще, когда приедешь? Он говорит, я не знаю, когда приеду, давай, говорит, я завтра тебе позвоню, спокойно поговорим. Все, не вопрос, завтра мне, действительно, на следующий день звонок. Вообще с другого номера звонит какая-то женщина, говорит, ваш родственник находится, не в рабстве как-то, что-то типа того. Будем называть это трудовое рабство. И нужно, чтобы вы деньги внесли за то, что он, чтобы его выпустили. Такую херню какую-то мне начинает говорить. А звонит с WhatsApp. Номер вообще какой-то непонятный. Я говорю, девушка, если он работает, значит он деньги зарабатывает. О чем речь-то вообще идет? Если он занял денег, давайте он отработает их. Тем более он уже больше недели у вас. Начала как-то юлить, как-то общается. Не очень понятно, но неграмотно, не хамит, спокойно. Я ее вежливо посылаю нахер, говорю, если сейчас он мне не перезвонит или не дадите трубку, я просто вызываю полицию и все, ваш номер запеленгован. Какую-то фигню тоже начал говорить. Не знаю, повлияло на нее это или нет, но она передала ему трубку, и он начинает рассказывать, что меня тут держат в рабстве, обещали там через 2-3 дня отпустить, держат уже неделю, даже больше. Что делать, не знаю. Я говорю, что делать, сколько денег надо, еще что-то, там 5 тысяч, 10, давай вышлем. Никаких денег не надо, я скоро приеду. Я говорю, ты хотя бы где вообще находишься, хотя бы примерно. И он говорит, где-то, с Ярославского вокзала уехал, не доезжает Сергиева Посада, говорит, где-то там, в том направлении. Я говорю, давай, хорошо, я сейчас ментов просто подниму, буду звонить, заявление буду писать. И он такой, нет, сейчас тебе перезвонит там наш хозяин как-то. Я говорю, что значит хозяин? Что как собака-то, вы общаетесь-то? Хозяин какой-то. И действительно, мне прямо с городского сотового телефона на через 2 дня перезванивает какой-то мужик. Очень плохо говорит по-русски. По крайней мере, мне так показалось. И говорит, вы не переживайте, ваш дедушка находится у нас. Он сам захотел у нас поработать. Это он мне говорит, похоже, ему эти слова про милицию, что я сейчас заявление буду писать, похоже, они его цепанули. Он то ли прослушивал, то ли ему передали. Вы не переживайте, он сам захотел у нас поработать. Я говорю, в плане, что значит захотел? У него пенсия хорошая, ему 73 года, какая нафиг работа? Да нет, мы ему предложили тут поубираться на участке, он убирается, ходит, мы ему деньги даже платим. Я говорю, да ладно. Но я тоже не стал хамить, потому что понимаю, что если я сейчас буду на него рычать, этого мужика, хрен знает, что с ним там будет. Но я так, спокойно тоже, аккуратно пытаюсь разговаривать с ним. И, собственно, происходит такая ситуация, я уже говорю, если он сам захотел, то пусть он, ради бога, сколько хочет остается, но я все равно сейчас буду писать заявление в полицию, чтобы его вытащили. И плюс к тому,
что он старый, ему нужны лекарства, и он плохо ходит. Но он действительно плохо ходит. Ну, когда выпьет, на самом деле, он быстро очень ходит. И говорю, ему нужны лекарства, без этих лекарств просто надо будет вызывать скорую, и все, он будет просто умрет. Ну, в общем, начал такую фигню какую-то говорить, что в голову мне приходило. И он говорит, хорошо, все, он мне такой говорит, завтра утром я его отвожу на электричку часов в 7 утра, и все, и он типа едет домой. Нам как бы такие работники не нужны. Он еще такой мне говорит, ну вот, но он выпивает, зачем он пьет? Ему как бы он уже взрослый, старый, точнее, ему пить как бы и так не положено, он должен себя... То есть вот он меня начинает учить вообще, как вообще чужому человеку себя вести. Я ему говорю, слушайте, он сам вообще-то выберет. Мы на «вы» друг с другом. Я говорю, слушайте, он сам выберет свою жизнь, и как ему себя вести, и что, и перед кем им вообще отчитываться. И, вот он мне говорит, что давайте, утром я его завезу. Я ему спрашиваю, во сколько? Он говорит, часов 7-8 примерно утра. Я говорю, хорошо, договорились. И спросил, где это вообще находится, где? Он мне говорит, Семхоз. Видимо, семечковое хозяйство, что ли, Семхоз. Это не доезжая Сергиева Посада, по-моему, 1 или 2 остановки, что-то такое. На следующий день где-то часов 11. Никого нет, ни звонков, ничего. Я звоню деду на телефон, абонент не абонент. Звоню этому парню. Он, кстати, представился, как его зовут. Я, честно говоря, не помню, неважно. Звоню ему, трубки не берет 3 раза, наверное. Я прям уже все думаю, прям буду долбить его до последнего. И где-то вот на 3-й или 4-й мой раз, когда звонил я прям подряд. Берет трубку такой, алло. Я такой, алло, здравствуйте, меня зовут так-то, так-то, я по поводу деда. Деда какого? И так вот общается, как будто я ему что-то должен, вот так вот. Я держу себя в руках, говорю, вы же обещали. Я ничего никому не обещал, я говорю, в плане. Я говорю, вы мне сказали, я, кстати, записывал телефонный разговор на другой телефон. Я говорю, вы мне сказали, что вы в 7-8 утра посадите деда на электричку, и он поедет домой. Дадите ему денег на дорогу. Действительно, это были его слова, у меня, кстати, запись есть. Я говорю, у меня есть аудиозапись, если хотите, могу включить. И он сразу такой, я своих слов на ветер не бросаю, я сказал отвезти, отвезу. В общем, люди просто неадекватные, вообще идиоты, блядь. Откуда они берутся, я вообще не понимаю. И все, я говорю, ладно. И он такой, все, сейчас я приеду туда на базу, и все. И я его забираю, все, прям сажаю его, я за свои слова отвечаю. Да я вот такой весь, куда деваться. И все, он сам кинул трубку. Проходит часа 2, я опять же начинаю нервничать. Да, где-то час уже дня, наверное, было. Может, даже больше. И смотрю, дед ко мне заходит домой. Я говорю, ты чё, где твой телефон? Телефон сел, зарядки не было, не у кого было взять. Да, он реально чистый, бритый, то есть, как сказать, опять тоже, что за рабство, непонятно. Их там кормили, алкоголем поили, но не так сильно, как в Дагестане. Грубо говоря, бутылку там на 3 на весь день. В Дагестане им давали бутылку на 1 в день, а там 1 бутылку на 3 в день. Они мылись там, не каждый день, но, по-моему, там через день. Их не то, что они мылись, их заставляли мыться, вещи стиранные. То есть он вообще прям в человека реально превратился. А дед, грубо говоря, запойный. То есть он 1-2 не пьет, потом просто уходит в штопор, грубо говоря, получил там пенсию, уходит в штопор, и он реально путешествует, он везде. То есть, грубо говоря, его тянет почему-то на вокзалы. Он работал машинистом, потом что-то его на помощника машиниста перевели, в то время еще, в СССРовские времена. Его тянет на вокзалы побухать. Соответственно, на вокзалах очень много всяких непонятных людей. И вот так он 2 раз врюхивается в это как-то рабочее рабство. Получается, что к нему, он мне рассказывает, он говорит, я мало чего помню, но пил 1. То есть никто, грубо говоря, не подсыпал ему ничего. Я говорю, может, тебя подсыпали? Он говорит, нет, я пил 1. И покупал водку в магазине рядом с домом, говорит, нажрался и поехал на вокзал. Подходит к нему чувак, говорит, выпить там хочешь, им предлагают, говорит, хочешь поработать? Мы тебе будем платить там 1000 рублей в день, но поскольку ты старый, мы тебе можем предложить убираться там в огороде, в доме, подметать всякую пыль,
строительную. Строительный мусор, короче, выносить не тяжелый, мы все понимаем. Ну, по пьяни, что там, ну, вот дед дурачок взял и поехал опять. Куда поехал? Ну, жизнь не учит людей ничему, тем более пьяный. А пьет он очень жестко вообще, прям, я не знаю. Вот он с утра до вечера может бухать, не спать. Потом проснется, там, 3 часа поспит, грубо говоря, опять просыпается, опять пить начинает. И ничего практически не ест. Ну, так что-то закинет, там, грубо говоря, 2 бутерброда за сутки. Вот вся его еда. А так запивает алкоголь каким-нибудь соком, грубо говоря. Вот, и так вот и уехал второй раз. Ну, сколько его не было? Ну, недели 1,5, наверное. Ну, так же, как и в Дагестане. Но в Дагестане, понятно, там 2000 километров ехать. А тут вон, семхоз, сколько там, 2 часа на электричке. И я у него начинаю спрашивать, ну как там, что? Он говорит, ну, в принципе, неплохо. Единственное, меня, говорит, заставляли реально работать наравне с молодыми. То есть там, короче, что они делают? Они ездят по вокзалам, спаивают любых людей, как я понял. Почему-то любых, я вообще не понимаю, ну зачем стариков трогать, тоже не очень понятно. Поют их, сажают в электрички, либо на машине и везут вот на какой-нибудь строительный объект. Туда загоняют, они начинают там работать, их немножко там подпаивают, бьют, не сильно, но бьют, слишком борзых каких-нибудь. С одной стороны, конечно, это и хорошо, что они их, ну, типа к труду приучают, там, моют их, они бреются, моются, то есть блюдят, так сказать, чистоту, они их кормят, ну, не прям так круто, но кормят. С одной стороны, это хорошо. С другой стороны, ну, лезть в чужую жизнь, когда человек выбрал сам такую жизнь, неважно, там, алкоголик, наркоман, ну, главное дело, не убивает никого, там, не грабит, и ладно, вот он живет в свое удовольствие, бухает и бухает. Какая тебе разница, как он живет? Непонятная ситуация произошла, ну, то есть, точнее, как бы двоякая, да, вроде как и плохо то, что ну, типа, как оно, трудовое рабство, а с другой стороны, вроде он там как-то и человеком, что ли, стал, и меньше бухает, и кушает нормально, и одет, и сыт, грубо говоря. То есть, ну, вот двоякое такое чувство у меня. Нет, ну, конечно, я в большую сторону, что если человек уже выбрал свой путь, ну, пусть он живет так, как он хочет. У него есть, собственно, родители. Если человек молодой и бухает с молоду, там можно как-то и родителей подключить, и общественность. А если человек уже ну, старый, и причем, нет, ладно, я понимаю, дед был бы сумасшедший какой-то, он абсолютно нормальный, то есть он, когда трезвый, да и когда и выпивший немного, он адекватно воспринимает ситуацию, то есть он рассказывает разные истории, и смешные, и грустные, то есть, ну, нормальный человек. Ну, понятно, когда он в запое очень сильном, там, или перепьет, ну, там любой человек будет дураком, так же и он. Вот. Ну, понятно, что он и тяжело из запоя очень выходит, то есть ему там надо и отлежаться, и где-то похмелиться, но никогда вот он, например, не просил капельницу ему какую-то поставить. Ну, собственно, вот такая тоже история. Вот в общем, алкоголь творит такие чудеса, что ну его нафиг пить. Ну все. Сейчас, если кому, конечно, интересно, с дедом все нормально, жив-здоров. Ну, также ведет такой же образ жизни. Грубо говоря, неделю пьет, потом 3 недели в запое. Потом деньги кончаются, пенсию, он опять неделю не пьет, ждет пенсию, потом опять 3 недели в запое. Ну, в общем, как-то так. Живет он нормально, у родственников, все хорошо, он сыт, одет. То есть, ну, в этом плане проблем нету. В поликлинику ходит, если нужно. Вот, ну вот, в общем, путешественник, дед такой путешественник. Ну все, всем спасибо за внимание. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну и обсуждаем, пишите комментарии. Так что вот так вот. Всем всего доброго.